Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои дорогие. Вот и до нас добралась метель. Снег, метель. Сейчас наметет. А я варю овощи для селедки под шубой. Почти все сварила. Сейчас надо порезать рыбку. И буду собирать салатик. О, видите, как метет. Вот ни раньше, ни позже. Ну, хотя все равно мне никуда идти. Я все купила вчера еще. Так что пускай метет. Нам не страшен серый волк. Ну ладно, пойду резать селедку. Я сегодня рано встала. Ну, не спится что-то у меня в последнее время. Котел затопила я уже. Ну, посмотрим, что дальше будет. Конечно, там ничего на горизонте не видно. Ну вот, салатик под шубой готов. Этот раз он у меня такой высокий получился, потому что я добавила этот раз яйца. Все поставлю сейчас в холодильник, пускай пропитается как раз до 12. А нас заваливает снегом. Смотрите, вообще не видно ничего. С утра еще следы видны были. А сейчас ничего не видно. Все снегу метет. Вот такая погодка сегодня. Хорошо я уголь набрала. Вон углярка. Все, не подойти. Вот такая у нас новогодняя погодка. Тепло, всего -2. Но метель. Метель и снег. Красота. А я сейчас буду делать голубцы из виноградного листа. Ну, по-кавказскому называется долма. Вот фарш у меня. Я добавила туда рис бурый. Пакетик отварила. Потом поджарила лук. Тоже добавила. Ну и перчик, соль, приправки. Вот мои замороженные листья. Сейчас посмотрим, что у нас получится. Ну, получается вот такие маленькие голубцы по-русски. На по-азербайджански это долма. Вот получается у меня. Вот сколько уже сделала. Ну, конечно, это долгая процедура. Процесс этот долгий.
Покажу, как делаю, сколько фарша уйдет, сколько у меня получится. Ну вот, друзья мои хорошие, я накрыла стол. Я, наверное, вам говорила, нет? Я всегда встречаю Новый год одна, когда переехала я в свой дом, потому что не могу оставить дом без присмотра. Если я уеду, батареи замерзнут, перемерзнут. Ну, хотя на улице тепло, но все равно. Как-то я вот привыкла одна встречать. Вот приготовила долму со сметанкой. Я уже пробовала. Это что-то божественное. Ой, так вкусно. Но я давно, не знаю сколько лет точно, лет 10 может, а может и больше, не кушала вот долму. Все собиралась. Свой виноград в огороде. Давно надо было приготовить. Вкуснота. Сельдь под шубой. И, так, это куриные с ананасом. Ну и там немножко фруктов и конфетки. Вот такой у меня простой стол. И вот шампанское. Ну, это не шампанское, а вино игристое называется. Сейчас я открою, налью и буду поздравлять вас, мои хорошие. Друзья, всем привет! Вы на канале Тамара Лайф. Я вот подготовилась к встрече Нового года, накрыла стол по-простому, по-пенсионерски. Скоро он наступит, уже он стреляют фейерверки. Скоро наступит Новый год. С Новым годом, с новым счастьем.